до адресата. И продолжает по правому флангу все тот же Николай Златов. Подача на Константина Пархоменко. этот может и пробить. Дает на Райчева. Тот на Урсуленко. И счет становится 1-0. 1-0 в пользу футбольного клуба «Балканы». команда из Львовской области приятно смотреть на такие эпизоды когда э, футболисты понимают что они что-то их работа а это гол а это гол в меньшинстве забивают гости и отличается кто бы вы думали роман иванов